сегодня у кота что-то опять новенькое. Про баланс. Он так не толкай меня. Укрепление. Да не толкай ты. Про держание иммунитета взрослых кошек всех пород. С говядиной в соусе. Защита иммунитета. Так, сейчас. Глаза, смотри в глаза. Вкусно. Новенькая. Про баланс. С говядиной в соусе. Правильно, присядь, то это надолго. Ты вылезал весь соус почти. Еще внизу. Ага, понял. Этот соус вкусный, а эти он что-то не особо ест. Вылизывает соус. А, раскидал. В соусе что-то подмешали, да, Тимон? Не ешь их? Не понял. Не ешь. Опа-на. Это что? Это ты поел, что ли? Раскидал все. Соус кончился. Вот тебе и дорогущая. Интересно, там в зоомагазине дороже не было. Ты чё? Ешь давай. Что-то, мне кажется, он тебе не очень нравится, да? Соус понравился и все. Не? Фигня? Ладно. В описании напишем, доел он нет. Обычно не доедает, но в прошлый раз Ватсон надоел. Что скажешь? Соус хороший, а так по остаткам видно, что херня.